Расположение котла. Котел монтируется на подиуме, приподнимается от основной части пола. Сейчас у нас с учетом пола 110 мм. Магнезитовая плита крепится на саморезы, на желтенькие. Вровень вместе с полом. Отступ от стены до котла 310 миллиметров и от полки тоже 310 mm -hmm. то есть расположен по центру ширина магнезитовой плиты 800 миллиметров от края до края спрятана под дубовым наличником Брезка котла происходит под котлом тоже плита глубина 720 миллиметров есть. Магнезитовая плита, вот это вот цельный кусок вырезается. Угу. И в верхней части котла кусочек добавляется. Вырезается вот тут под котел. По размеру. Область вокруг котла утепляется минватой. Вот она ее чуть-чуть видно. Зазоры заполняются минватой для предохранения дерева от нагрева. Uh -huh. Этот кусок, это обрезок от этого листа, uh -huh. чтобы не было отхода. Да, чтобы не было отхода. Uh -huh. Врезка котла, вокруг котла примыкание из нержавейки 450. Вот прикручивается. Uh -huh. Здесь у нас узольник минвата обязательно. Здесь у нас колесники комплектации проверяем обязательно. В комплекте колесники, да? Да. Вот, пожалуйста, так они выглядят. Они идут идут в комплекте с котлом, не забывайте их ложить туда. Хотел мы пропалим. Нержавеющий лист мы тратим одну одну сюда. Пластину и одну тратим на крышу. На крышу. Доброго дня! Зараз хочу продемонструвати вам супер як він допомагає вогни безпеки нашої баньки, ось як він виглядає, він йде біля котла. Зараз ми продемонструємо вам візуально. Є, його треба сильно прогрети, щоб почувствувати. Это обрезанный. Тут буквально 10 миллиметров. Супер. Врезка котла от края. 1280 mm -hmm. этот раз... размер может быть изменен mm -hmm. но в данной бане по врезке это такой размер mm -hmm. в банях в стиле лофт наше решение в наступных то есть мы вот расшивку поднимаем вверх мы ее убираем полностью у нас сбоку 20 сантиметров должно быть До початку першого бруса, який буде каркасний. Правильно, Олексій? Yeah. Зліва і справа. зверху 25 см uh -huh. мінімум до верхнього брусу. Саме важне, оця ось гідроізоляція обирається yeah. повністю вокруг, тому що це найвираніший предмет, горить як просто. Тобто її немає ні тут, а в радіусі повністю, отут, а зверху метра, а по бокам полуметр. Тобто ви її yeah. не робите взагалі. Тобто, грубо говоря, аж до цього yeah. етапу. Е, оця частина обробляється фольгою. Зсередини ну, тут... в місто магнезітки. Тут ж фольга. Так. Да. Дивіться, важливий момент, да, оце все правильно зробили. Фольга е, отут не отака бумажняна, а та двостороння, яку я дав. Це горить, як е, горить страшне оця бумага, поняв? Ще ну, є ж думав. От. Е, Получається, що у нас далі? Іде брус, Ну, ну наш, наш каркасний, потім йде фольга, ну, брус спочатку обробляється, огнізащитою об'язувати. Повністю з усіх сторон фольга йде, потім у нас йде магнезітка, потім мінвата, потім магнезітка ще раз. Тобто це каркас, як на бані тій. І готовий такий пройом вставляється в цю ту. Смотри, отут от там буде отак от до магнезитки стоять. Да. Отак магнізитка ж перекрутиться да? к тому. Ну, да. Тобто залишає. А сюда он будет высовываться аж на толщину аж за планкена. планкена. Да, за да, Тобто да, виходимо да, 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 у нас, да, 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 магнезитка перекривала планкен наружный. Смотри, и все будет снаружи оцинковой э, нержавейкой обрабатываться. Смотри, мы можем каркас рассчитать так, чтобы у нас магнезитовая плита пряталась за подлицо с планкеном в одну линию, чтобы он не выпирал. Есть, ну, можно, и, можно и так, да, просто уже тогда вероятность возгорания будет, все понимают, что в 100 раз меньше. А не так, что у нас ось, а ось планкен, и получается все, что мы делали, без толку, потому что ось дерево у нас соприкасается с металлом. То есть ніде не должно быть, mm -hmm. все должно быть за подлицом, грубо говоря уже. Ну, точнее. Вот это так. От тут дивіться, ми мы вже понимаем, что оця история могла у нас печально сейчас закончиться. Ну, правильно? Ну а тут так точно Ось ти накинул. Ну ладно. То есть, сразу момент и... Горит, горит страшно.